Hi Shell, с вами Саша Фейл. Сегодня я вам расскажу о моем сиропе, на котором я лечусь от кашля. Это Суприма Бронха. Такой сиропчик. Некоторые скажут, чего? Я скажу того. В общем, да, я сейчас его буду пить. Он очень приятный на вкус. И также он мятный, но это чувствуется только тогда, когда его выпьешь. На самом деле он как будто, вначале как будто какой-то тьюти-фрути или даже что-то другое. В общем, очень вкусный. Также тут у нас есть инструкция. Но я и так знаю, что взрослым и детям старше 14 лет старше 14, мне только 10. По 1-2 чайные ложки. И 2-3 раза в день. Я, конечно, буду 3 раза в день. Сейчас время, сколько у нас сейчас время? 11:08. И мне пришла мама. Пахнет тьюти-фрути. Ой, реально? Тьюти-фрути. Детские конфетки, карамельки тьюти-фрути. Такие желейки, знаете, вот эти? Такие желейки с сахаром. Вот, в сахаре. Он коричневого цвета. Баночка. Даже побольше давай. Вот так он выглядит. Нет, тут не видно. И вначале такой приятный вкус. Когда его проглатываешь. Сначала берешь какую-то желейка, а потом даже хочется еще и еще. Хочется прямо так его выпить. Вот. Ёж! Да. Ёжик! У меня палец в чем-то жидком. В этой. Ой, видно только его носу. Это моя комната. В общем, ребят, я выпила уже этот сиропчик. Я хочу еще. Я сейчас нахожусь в зале. И буду вот так делать. Вот. Очень приятный вкус. И очень приятный запах. Нет, запах не актив. Такой себе. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось, ставьте лайк. Хотя какие лайки. Про сироп рассказывала. Ладно, не знаю, мне понравилось, если бы я увидела. Также, ребят, хочу вам показать и рассказать о таком клоуне часиках, который сделала моя бабушка. Я вам клянусь, это сделала моя бабушка. Тут такая пышная шевелюра. И тут типа должны быть шарики, но мы их решили не делать. Буду рассказывать вот так. Сам он выполнен из фоамирана, и это часики. То есть она взяла часики из Фикспресс и их оформила. Тут, конечно, видел клей. Но если не присматриваться, все-таки это какой-то домашний, самоделка. Вот. То это, наверное, это даже очень прикольно. Так что тут используется блестящий фоамиран, очень мягкий, и для исполнения бабушкиной мечты понадобилось очень много кусочков фоамирана и очень много таких штучек. Она хочет сделать еще одного моему брату, так как он сейчас находится, не у себя. Нет, он, наверное, сейчас у себя дома, так как его забирают. В общем, ребят, да, он
Я все время забываю это слово. Ой, вспомнил, вот сейчас в кадетах. Вот, я все время забываю, что такое кадеты. Ой, это слово само кадеты. И она хочет его сделать. Там их у нас очень много. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. Мяу, пока.